Оксана, привет. Шлю тебе пламенный привет от себя из Петрозаводска и показываю тебе мою выставку. Выставка называется «Норвежские пейзажи». Когда я ездила в Норвегию, я делала фотографии, смотрела и потом нарисовала вот такие вот картины пастелью. Специально тебе сейчас показываю такую вот красоту. Красоту, там, наверное, ничего не видно. Сейчас покажу тебе. Я сейчас в музыкальной школе нахожусь. У меня был хор. Вот, кстати, моя выставка. Норвежский ветер. Вот тут мне всякого пишут всяких отзывов. Все, кто пришел, все, кто посмотрел. Здорово. Слушай, сама, если честно, еще даже не читала эти отзывы. Потом посмотрю обязательно. Вот это моя любимая картина, которую нарисовала. Наверное, вот так не видно, покажу. Ромашечка. Хочу сказать вам, что это не фотографии, это все придуманные картины. Вот такая моя выставка. Надеюсь, что тебе понравилось. Все, пока.